Шалю! <laughs> Я не знаю, похоже или не похоже. Так, спрошу у вас, ребята, похоже или нет. Ладно, ребят, я вижу, вы совсем отчаялись. Вы чуть-чуть сошли с курса, верного, поэтому я небольшую подсказочку вам дам. Конечно, по моему седевральному рисунку это можно было угадать за пять секунд. но... Видимо, что-то пошло не так. Просто сейчас все стонные, слишком разные. Уже кто первый?

А мы продолжаем. Нет, как можно было не узнать Бродопита? Ну и что ж, ребят, если вам понравился этот выпуск, то ставьте лайки, подписывайтесь. А с вами был Ивангай. Всем подпишись. Если хочешь ты, оставь коммент. И поставь здесь лайк. Ведь несложно взять мышку и кликнуть разок подпишись. Подпишись. Стоп, стоп, ага, вижу готовлюсь стрелять. Два, один, То, может, <свес> ну что ж, и, э, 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 э. И если кто играл первые две части, то вы понимаете, насколько это, о май гад, красивая игра. Не просто красивая, а о ОМГ. три слова надо обязательно представить, потому что это невероятно, когда ты следишь за путь в полете со всех красивых таких ракурсов, где ты ее показываешь, и показано, как красиво она врезается в череп противника. Витяки. Привет, привет! Ты же в пяти шагах от меня! Какого черта ты в бинокль там смотришь? Вот ты ж гадкий извращенец! В окна подглядываешь! Вот ты... Это... Ну, в общем... Вуаля! This is beautiful! Просто нету слова, это красота! Это эпическая новое задание. Теперь нам надо снять вот того вот пацанчика. Давайте попробуем. Ух, ты, так красиво пролетело сквозь взрыв. Нет! Нет! Так вам Да. Фух, ребят, я не знаю, это зрелище, переносящее боль. Я больше так не буду делать. Нет, я так, возможно, сделаю раз, но только когда буду стрелять в Гитлера. Гитлер этого заслуживает. А так, я буду стрелять только в голову. Так, куда мне идти? Окей. Машина! А! А! Пули! Град пуль! Просто! Град пуль! Пап, присядь, да присядь, присядь! А, стоп. Они сквозь меня пролетают. Ну. Окей. Ладно. Я, наверное, Иисус. Ну, что ж делать? Стреляй. Взрыв! Браво! Какой голливудский спецэффект! Какая красота! Нет, метеориты! Метеориты! Нашего героя убили. Ну что ж, хороший финал. Все, он теперь жив. О, Томми, здорово! Здорово, чувак! Давай бороться, давай бороться, давай играть! Эй, ладно, ты проиграл. Ты всегда мне проигрывал. Подожди, что? Синие губы? Ребят, почему вы не убили? Хотя, да, я понимаю, вы, наверное, его немножко недолюбливали.